Друзья, всем большой привет! С вами я, Алина, и мой канал «Новинки от Алины». Сегодня речь пойдет об народном эффективном средстве от кашля. Это средство я узнала чуть больше года назад из интернета. Оно нам помогло. Кашель буквально ушел уже на второй день, ребенок меньше стал кашлять. И к тому же это средство готовится легко, просто. Продукты все доступные. Так что приступаем к готовке. Перед вами на экранах у меня спелый, приспелый банан. Нужно взять обязательно спелый. Его нужно далее размять хорошо вилкой. Итак, разминаем. Итак, я размяла. Вот такая вот кашица банановая должна получиться. Затем у меня уже на газовой плите закипело молоко. То есть его нужно довести до хорошего кипения и сразу выключить. Значит, горячего молока, кипящего, вот оно у меня еще парует, вот видите, нужно взять стакан и понемногу влить в бананы частями. И все это дело хорошо перемешать, чтобы получилась однородная масса. Все это быстренько перемешиваем. Выливаем оставшееся молочко. Снова все хорошо перемешиваем. Вот так вот. И когда молоко немного остынет, будет примерно градусов 60 где-то, вот так вот, нужно добавить 2 чайные ложки натурального меда пчелиного. Главное, чтобы он был натуральным. Пчелиный мед. Итак, ждем, пока оно немножко остынет. Добавим мед, снова тогда все размешаем и будем употреблять, значит, в теплом виде. Даже немножко, если оно холодное, его нужно немножко будет подогреть. По 1/3 стакана 2 раза в день, то есть утром и вечером. Можно 3 раза в день, если очень сильный кашель. Итак, долго ждать не пришлось, потому что сам банан по себе он холодный. Добавляем мед. 1 чайная ложечка. И вторая. И вторая. Все это хорошо перемешиваем и пьем. Как я уже ранее говорила, по 1/3 стакана 2-3 раза в день. Если же кашель сильный, то 3 раза в день. Если же не очень, то тогда 2 раза в день после еды. Вот и весь рецепт. Рецепт простой, но эффективный. Проверен на мне, на моих детях. Кому понравился мой рецепт, если он помог, ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал. Пишите обязательно комментарии, как вы считаете, полезной ли для вас стала моя информация. Буду очень рада ответить на все комментарии по возможности. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, кто еще не подписан. Делитесь моим видео с вашими друзьями в соцсетях. С вами была я, Алина, и мой канал «Новинки от Алины». Не болейте. Кто заболел, скорейшего выздоровления. Я надеюсь, что этот вариант рецепта вам поможет и принесет только пользу. И все, пока-пока. Да, как я ранее говорила, такой рецепт, то есть такой напиток молочно-банановый нужно употреблять в теплом, даже немножко в горячем виде. Ну, конечно же, нужно быть аккуратным, чтобы он не был слишком уж такой горячий, чтобы не обжечься. Вот.
Значит, температура где-то должна быть, как вы обычно пьете чай. Я, к примеру, пью такой немножко горячеватый, ну как он, не теплый и не холодный, вот, а немножко как бы, ну, вы понимаете меня, да? Температура должна где-то быть 60-70 градусов. Для такого напитка это очень эффективно, вот, и полезно. И, кстати, вы почувствуете прилив сил, прилив энергии, вот, и большой кладезь витаминов. Здесь заложено очень большой кладезь витаминов, плюс молоко, плюс мед, плюс бананы. Это чудо-средство творит чудеса. Вот. Я детям называю это как чудо-микстура. Так что вот так вот. Приятного вам аппетита, скорейшего выздоровления. Все, пока-пока. Увидимся. Не болейте.